издержки по ликвидации очага возгорания. Вроде нигде дым не идет. В общем, если загорится, то не отсюда. Я на всякий случай своей лыжной палкой те края раздербанил, которые тлели уже, и перемешал золу с землей. Ну и всего 3 литра воды вылил, перемешивая мокрую золу с немокрой. В общем, пока не видно, чтобы дымилось. А и скоро темнеть начнет, а? Ну, как всегда. Самый неподходящий момент. Как будто мне больше всех надо.